أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В событиях битвы при Табуке. Сегодня я расскажу дополнительные подробности об этом походе. При этом также упоминалось, как лицемеры пытались причинить боль посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Подробности таковы. Заговоры и жажда лицемеров убить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. За походом в Табук на самом деле стояло совместное коварство иудеев, христиан и лицемеров. Когда все их планы со всех сторон провалились, и они не смогли уничтожить ислам и посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда неоднократные попытки убить самого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже потерпели неудачу, этот план стал их последним козырем. И если бы не божественная поддержка и помощь, как было всегда, то нет сомнения в том, что эта попытка лицемеров стала бы самой успешной, ибо на каждом шагу гибель мусульман казалась неизбежной. Как мы уже видели раньше, там, где они предпринимали злобные усилия, тот же Бог, который невероятным образом даровал мусульманам победу на поле битвы при Бадре, а затем непрерывно до битвы при Хунайне одаривал их своей поддержкой и помощью, и сам Всевышний Аллах оберегал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в каждый опасный момент, те же самые события повторились и здесь. Путешествие от Медины до Табука было словно прохождение через долину смерти. Добраться до Табука целыми и невредимыми и затем благополучно вернуться, уже этого было достаточно, чтобы привести лицемеров в ужас. Кроме этого, войско римского кесаря, получившее подкрепление, разбежалось или из страха даже не вступило в бой. Это было вторым удивительным событием. Все враждебные силы, жившие на границах Аравии, затрепетали, и в результате большинство из них явились к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прося мира и соглашаясь платить джизью, считая это для себя спасением. Все эти события обращали в прах планы лицемеров, ибо даже в их самых смелых мечтах не укладывалось то, что даже один мусульманин вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сможет благополучно вернуться в Медину. Поэтому, когда это 30-тысячное войско, развеивая знамена победы под предводительством своего любимого посланника, мир ему и благословение Аллаха, двинулось в обратный путь в Медину, лицемеры решили выпустить последнюю стрелу из своего колчана. Во что бы то ни стало, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не должен вернуться в Медину живым, упаси Аллах. Для этого они составили заговор убить его.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Вполне возможно, что этот заговор был заранее подготовлен как последний удар. Либо мусульмане погибнут в пути или в Табуке, либо, если они все-таки уцелеют и двинутся обратно, их уничтожат по дороге. पहले से ही एक आखिरी वार के तौर पर तयशुदा हो Это предположение обосновано еще и тем, что не все главные предводители лицемеров были в походе, а с войском шла лишь одна их группа, которая при каждом удобном случае не упускала возможности распространять яд вражеской пропаганды, но решиться на такой серьезный шаг они не смогли без предварительного плана. इस लश्कर में साथ थी जो हर मौके पर मुखालफाना प्रोपेगेंडे का जहर Осуществление коварного заговора группой лицемеров. लेकिन वो इतना बड़ा कदम В любом случае, они привели в действие этот опасный заговор следующим образом. ना हुई हो На обратном пути был один участок, где долина разделялась на две дороги. Одна широкая по равнине, а другая узкая, проходившая через труднопроходимое высокое ущелье. एक वसी मैदानी रास्ता Это был более короткий путь, и мусульманскому войску предстояло пройти именно через это ущелье. ऊंची घाटी से होता हुआ Лицемеры задумали, когда все войско будет проходить по самому верху ущелья, когда будет большая толкучка и много людей, и когда будет ночь, в этот момент все лицемеры соберутся возле верблюдицы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, силой погонят ее к краю ущелья, перережут веревки паланкина, и верблюдица, упаси Аллах, сбросит посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в пропасть, или сама вместе с ним упадет туда, а в ночной темноте это сочтут несчастным случаем, и никому не придет в голову мысль об убийстве. करीब ये सारे मुनाफिकीन इकट्ठे हो जाएंगे और किसी न किसी तरह Хазрат Урва ибн Зубайр повествует, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился из Табука в Медину, группа лицемеров решила убить его и договорилась сбросить его с вершины какого-нибудь ущелья по дороге. खाई में गिरा देगी गड्ढे में Но в самый последний момент Всевышний Аллах сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об этом заговоре лицемеров, после чего посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил: «Никто не пойдет через ущелье, кроме меня и 3 сподвижников, которые будут со мной. Только я пойду через ущелье, а все остальные по равнине». Имена этих сподвижников — Хазрат Хузайфа ибн Яман, Хазрат Хамза ибн Амр Аслами и Хазрат Амар ибн Ясир. Остальному войску он повелел пройти по широкой равнине у подножия долины. करने का इरादा किया और ये तय किया कि आप Это внезапное объявление о смене маршрута, казалось, разрушило план лицемеров, но они все равно не отказались от своего нечистого намерения. लेकिन ऐन वक्त पर Они тут же отобрали 12 или 15 человек, которые закрыли лица тканью, быстро направились к ущелью и, согласно заранее составленному плану, должны были внезапно испугать верблюдицу, чтобы она понесла, и, упаси Аллах, произошел тот несчастный случай, на который они рассчитывали. 3 साहबा का आपने कहा मैं जाऊंगा घाटी की तरफ से बाकी Так они и поступили. और जो साथी थे आपके उनके नाम ये हैं हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान हज़रत हमना बिन Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, шел по ущелью, он услышал шаги людей. और बाकी Они подошли к нему и начали пугать верблюдицу, отчего часть поклажи даже упала. वादी के दामन में एक वसी मैदान से गुजरेगा रास्ते की तब्दीली के इस अचानक ऐलान से Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Хазрату Хузайфе напасть на этих лицемеров и прогнать их. वाह के इरादे पर अमल करने से बाद Хазрат Хузайфа начал бить палкой по их верховым животным и кричать: «Враги Аллаха, отойдите в сторону!» ये तय पाया Когда он начал хлестать животных, лицемеры поняли, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже знает об их коварстве, और पहले से तय и они, не желая быть узнанными, अचानक ऊँटनी быстро спустились вниз по ущелью и смешались с войском. लगा दें ताकि नाउज़ुबिल्लाह वो हादसा हो जाए जिसकी वो उम्मीद लगाए बैठे थे चुनांचे उन्होंने ऐसा ही किया इसी असनाब में कि आप घाटी में चल रहे थे आपने लोगों की आर्ट सुनी वो आपके पास आ गए और उन्होंने आपकी ऊँटनी को डराया जिसकी वजह से बाज़ सामान भी गिर गया चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
Хазрат Хузайфа вернулся к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Тот сказал: «Хузайфа, ударь мою верблюдицу сзади, потому что она испугалась, а ты, Аммар, веди ее спереди, чтобы испуганная верблюдица снова встала на правильный путь». В одном из повествований Хазрат Хузайфа повествует: «Когда мы достигли ущелья, 12 человек преградили нам путь в этом ущелье. Когда я сообщил об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он громко окликнул их, и они повернулись и убежали». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил нас: «Вы узнали их?» Мы ответили: «О посланник Аллаха, мы не узнали их, потому что они закрыли лица, и была темнота, но мы узнали их верховых животных. Арабы хорошо знали животных по их признакам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Эти люди до самого судного дня останутся лицемерами. Знаете ли вы, что они задумали?» Мы ответили: «Нет, мы не знаем». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Они хотели столкнуться со мной в ущелье и сбросить меня туда». Мы сказали: «Не послать ли вам в их племена повеление, чтобы каждое племя доставило голову своего человека, то есть казнить их за это?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, я не хочу, чтобы арабы говорили между собой, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, убивает людей своего народа». В некоторых повествованиях говорится о том, что откровение сошло к нему прямо тогда, когда он был верхом на верблюдице. Хазрат Хузайфа стоял рядом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Кто здесь?» Тот ответил: «Я Хузайфа». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я открою тебе тайну, никому не рассказывай о ней». И затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назвал по имени каждого из нападавших и добавил: «Мне запрещено совершать погребальную молитву по ним, ибо они лицемеры». Согласно повествованиям, он назвал 12, 13 или 15 имен. Поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел Хазрату Хузайфе никому не открывать эту тайну, тот никогда никому ее не открыл и не назвал их имена. Даже в период халифата Хазрата Умара, когда тому стало известно, что Хузайфа был свидетелем того события и знает имена, Хазрат Умар придумал такой способ. Если у него возникало подозрение относительно кого-либо, он брал Хазрата Хузайфу за руку и шел с ним на погребальную молитву. Если Хузайфа отказывался идти, Хазрат Умар понимал, что это один из тех людей, и сам тоже не совершал по нему молитву. Согласно достоверному хадису, в Сахих Муслим их было 14 или 15, но с пояснением: 12 из них были лицемерами, участвовавшими в заговоре, а 3 других – сподвижники, которые поднялись в ущелье, но не слышали объявления, что нужно идти по равнине, поэтому эти 3 были признаны невиновными. На утро глава племени Аус, Хазрат Усайд ибн Хузайр, явился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, рассказал ему, что прошлой ночью некоторые лицемеры намеревались преследовать его в ущелье, в темноте перерезать ремни паланкина, колоть верблюдицу острыми предметами, чтобы она понеслась и сбросила его. Хазрат Усайд сказал: «О посланник Аллаха, прикажите каждому племени убить того, кто участвовал в заговоре». И в гневе добавил: «О посланник Аллаха, неужели мы оставим этих людей просто так? До каких пор мы будем проявлять к ним мягкость? Ведь сегодня они, лицемеры, в меньшинстве унижены,
а ислам уже укрепился. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Мне не нравится, чтобы люди говорили, когда война между ним, то есть посланником Аллаха, и многобожниками закончилась, Мухаммад начал убивать своих сподвижников». Хазрат Усайд сказал: «О посланник Аллаха, они не сподвижники. Когда они были нашими товарищами?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Разве они не произносят свидетельство «Ля иляха иляллах»?» Хазрат Усайд ответил: «Да, несомненно, произносят, но у них нет настоящего свидетельства. Они говорят это только языком, а в сердце у них его нет». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поскольку они произносят слова свидетельства, пусть даже только языком, я не буду их убивать». Сегодняшние так называемые улемы, которые выносят фетвы убивать тех, кто читает калиму, должны держать перед собой это указание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, повествует: когда мединские лицемеры узнали, что войны не было, и посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, возвращается целым и невредимым, они поняли, что тайна их лицемерия теперь раскрыта посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, скорее всего, им не избежать наказания. Тогда они на некотором расстоянии от Медины посадили несколько человек на очень узкой тропе, по которой мог пройти только один всадник за раз. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приблизился к этому месту, Всевышний Аллах посредством откровения сообщил ему, что впереди по обеим сторонам дороги спрятался враг. Он велел одному сподвижнику: «Иди и посмотри там». Тот поскакал вперед и увидел нескольких человек, спрятавшихся там таким образом. Есть разные повествования об этом, и это тоже одно из них, о котором рассказал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. Далее Хазрат обетованный реформатор сказал: «Те, кто сидел в засаде, как обычно сидят нападающие, когда сподвижник туда прибыл, разбежались, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посчитал неправильным преследовать их. Когда он прибыл в Медину, лицемеры, которые не участвовали в этом походе, начали придумывать всевозможные оправдания, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял их, но пришло время открыто показать мусульманам истинное лицо лицемеров. Так или иначе, есть разные версии о том, как именно они оставались позади, как шли вперед или как действовали, но суть события одна и та же. Везде предпринималась попытка нанести вред посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в той узкой долине, упаси Аллах. Появление Абу Амира Рахиба. Как уже упоминалось, после победы над Меккой в заговорах лицемеров появилась особая активность. Когда они увидели, что окружающие арабские племена, включая иудейские, потеряли свою силу и были покорены, они составили план просить помощи у внешних великих держав, таких как римский кесарь, и одновременно создать в Медине постоянный центр, где они могли бы регулярно проводить свои собрания, планировать заговоры против ислама и мусульман и хранить оружие, но так, чтобы другие мусульмане даже не заподозрили. Тогда внезапно появился Абу Амир, который некоторое время был в тени. Пропагандисты лицемеров начали называть его Абу Амир Рахиб. Он предложил построить в Кубе мечеть, которая и станет этим центром. В истории об Абу Амире упоминается следующее. Он был известен как Абу Амир Рахиб и принадлежал к племени Хазрач. Как уже упоминалось в предыдущих проповедях, после прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину, Абу Амир уехал в Мекку, подстрекал курайшитов к войне против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и говорил: «Я с вами, и мой народ следует за мной. Когда вы будете воевать с Мухаммадом,
мы присоединимся к вам». Он участвовал в битве при Ухуде на стороне курайшитов. Видя развитие ислама, Абу Амир пришел в сильное беспокойство и начал гореть от зависти. Именно он велел вырыть ямы на поле Ухуда, в одну из которых упал и получил тяжелые ранения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда началась битва при Ухуде, Абу Амир стал звать людей своего племени. «О, люди племени! Это я, Абу Амир!» Но они уже были мусульманами и ответили: «О, нечестивец! Нет тебе приветствия!» и стали поносить и проклинать его. Тогда Абу Амир сказал: «После меня мой народ сильно испортился». Вслед за ним в Мекку ушли многие из его племени, которые враждовали с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вместе с ним ушло около 50 человек, которые не приняли ислам. В повествованиях также упоминается мольба посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, против Абу Амира. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился, чтобы тот умер вдали от родины в одиночестве. В одном месте повествуется: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, Абу Амир встретился с ним и спросил: «О, Мухаммад, к чему ты призываешь?» Посланник Аллаха ответил: «Я призываю к религии Ханифа, той самой, которую, как ты сам утверждаешь, ты ищешь». Абу Амир спросил: «Ты на этой религии?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, именно на ней». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пригласил его в ислам, но тот отказался и из зависти стал поносить посланника Аллаха. Абу Амир в насмешку сказал: «Пусть Аллах сделает лжеца из нас чужеземцем и безродным, пока тот не умрет», намекая на посланника Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, Всевышний Аллах именно так поступит с лжецом». Абу Амир продолжал отговаривать людей своего племени следовать за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и побуждал их не подчиняться ему. Тем временем знамения и чудеса посланника Аллаха проявлялись все больше, а число его последователей росло, особенно из племени Абу Амира, что еще сильнее разозлило его. Масджид Зирар – мечеть во вред. Абу Амир вместе с лицемерами построил мечеть, известную в истории ислама как Масджид Зирар – мечеть вреда, чтобы собирать там людей, разговаривать с ними и отговаривать от следования за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно одному из повествований, Абу Амир говорил своим единомышленникам-заговорщикам: «Постройте мечеть, создайте военную базу, готовьтесь к войне. Я пойду к римскому кесарю, приведу огромное войско, и мы изгоним Мухаммада и его сподвижников из Медины». Абу Амир отправился в Римскую империю, в Сирию, встретился с кесарем и попытался склонить его к войне против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мусульман, говоря: «Это слабые, бедные люди, их мало, врагов у них много, вам нечего их бояться». И к этому он добавил: «Если ты не примешь мер против мусульман, в будущем это плохо скажется на твоем государстве». Ираклий оставил его у себя и пообещал помочь. В это время Абу Амир отправил своим единомышленникам радостную весть: «Скоро я приведу огромное войско и нападу на Медину, поэтому постройте для меня специальное место». С этой целью лицемеры построили в Кубе мечеть, которую называют Масджид Зирар.
Но и это желание не исполнилось, и в конце концов Абу Амир умер в Сирии в одиночестве и чужбине. Именно то, чего он просил для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обернулось против него самого. Есть разногласия, когда он умер. Некоторые говорят в 9 году по хиджре, другие в 10, но в любом случае он умер в одиночестве и на чужбине. Снесение Масджид-Зирар. Когда лицемеры закончили строительство мечети, они явились к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросили его совершить в ней намаз. Согласно божественной мудрости, эти люди пришли к посланнику Аллаха с просьбой об открытии этой мнимой мечети именно тогда, когда он готовился к походу на Табук. Они сказали: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мы построили мечеть для больных, нуждающихся и для дождливых ночей. Мы очень хотим, чтобы вы пришли и совершили в ней намаз ради нас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Сейчас я занят, готовлюсь к походу. Когда мы вернемся из похода, иншаллах, совершим там намаз». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возвратился из похода на Табук и остановился в местечке Зиаван, до Медины оставался примерно час пути, был ниспослан аят о мечети, построенной лицемерами. А те, которые построили мечеть во вред и для распространения неверия, и для разделения среди верующих, и как засаду того, кто издавна воюет против Аллаха и посланника Его, они, несомненно, будут клясться: «Мы не хотели ничего, кроме добра». Но Аллах свидетельствует, что воистину они, несомненно, лжецы. После этого откровения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал Малика ибн Духшама и Маана ибн Ади, а в некоторых повествованиях еще Ахсана ибн Ади, Амира ибн Сакана, Вахши, убийцу Хамзы, и Сувайда ибн Аббаса, и велел им: «Идите к мечети Зирар, снесите и сожгите ее». В толковании Заркани сказано, что, возможно, сначала были посланы 2, а потом еще 4 в помощь. Они быстро дошли до племени Бану Салим. Малик, сказав своим спутникам: «Подождите меня здесь», пошел домой, взял сухие пальмовые ветки, поджег их, и между молитвами Махриб и Иша они подошли к мечети Зирар, подожгли ее и сравняли с землей. Строители мечети были там, но как только вспыхнул огонь, они разбежались кто куда. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, он хотел отдать это место Ахсану ибн Ади, чтобы тот построил там дом. Но Ахсан с извинениями сказал: «Всевышний Аллах уже ниспослал об этом месте то, что хотел ниспослать. Это такое место, я не хочу строить здесь дом, мне он и не нужен. Отдайте его лучше Сабиту ибн Икраму, у него нет жилья». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдал это место Сабиту ибн Акраму. Ибн Исхак назвал имена 12 лицемеров, построивших мечеть Зирар. Это один из самых ярких примеров широты милости, терпения и всепрощения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. На каждом шагу он сталкивался с опаснейшими заговорами лицемеров, от причинения боли до покушения на жизнь. Их ловили с поличным, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда и везде прощал их. Наказание применялось только там, где возникала угроза государству и порядку,
и то лишь в той мере, чтобы устранить угрозу, хотя можно было применить и более жесткие наказания. Хазрат Абитаван, реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал о поведении лицемеров следующее. Всевышний Аллах посредством откровения повелел посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снести мечеть в Кубе, которую лицемеры построили для того, чтобы под предлогом совершения намаза собираться там и проводить свои лицемерные собрания и заставить лицемеров молиться в других мечетях мусульман. Но несмотря на такую великую дерзость, им не было назначено ни телесного, ни имущественного наказания, хотя все уже было известно. Любовь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к Медине, ансарам. Проявление любви посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к Медине и ансарам передается так. После почти двухмесячного похода, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возвращался в Медину, и издали, увидев ее, он сказал: «Это Таба, одно из имен Медины, означающее «чистое, прекрасное», а это Ухуд, гора, которая любит нас, и мы любим ее». То есть посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, любил каждое место в Медине, а когда он произнес название Ухуд, то вспомнил те истории искренности и верности, которые сподвижники окропили своей кровью в битве при Ухуде, и он никогда их не забывал. В одном месте повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мне хочется поскорее добраться до Медины, поэтому кто хочет поспешить со мной, пусть идет быстрее». А затем добавил: «Хотите, я укажу вам на лучшие дома ансаров?» Сподвижники сказали: «Конечно». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Дома Бану Наджар, потом дома Бану Абдуль-Ашаль, затем дома Бану Саида или Бану Харис ибн Хазрач», и добавил: «Во всех домах ансаров только благо». В другом месте повествующий говорит: когда к нам присоединился Саад ибн Убада, Абу Усайд сказал ему: «Ты знаешь, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перечислил достоинства домов ансаров и нас поставил в конце». Саад пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О посланник Аллаха, вы перечислили достоинства домов ансаров и нас упомянули последними». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Разве тебе недостаточно того, что ты среди лучших? Этого достаточно. Я назвал твое имя и включил тебя в число лучших». Оставшиеся сзади две группы. Как уже говорилось в начале, из тех, кто остался от похода на Табук, было две большие группы. Одна — лицемеры, в отношении которых Всевышний Аллах выразил свое недовольство, а вторая — искренние в своей вере люди, которые хотели участвовать в джихаде, но либо были слишком бедны и, несмотря на все усилия, не смогли найти средства для похода, либо были больны или имели другую уважительную причину. Их оправдания Всевышним Аллахом упомянуты в суре Ат-Тауба, аятах 91-92. В хадисе Бухари сообщается: когда на обратном пути из Табука приблизились к Медине, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В Медине есть люди, которые были с вами в каждом путешествии и в каждой долине, которую вы прошли». Сподвижники удивились и сказали: «О посланник Аллаха, они же в Медине, как они могут быть с нами, если они находятся в Медине?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, они в Медине,
но болезнь или другая уважительная причина удержала их. В другом повествовании, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся из Табука, он, благодаря Всевышнего Аллаха, сказал: «Хвала Аллаху, который одарил нас в этом путешествии наградой и добрыми делами и включил в эту награду тех, кто остался позади». Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, спросила: «О посланник Аллаха, вы переносили тяготы и трудности путешествия и заслужили эту награду, а они оказались с вами в награде, не перенеся трудностей. Кто эти люди?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «В Медине есть люди, куда бы мы ни пошли и в какую бы долину ни спустились, они были с нами. Болезнь удержала их от выхода. Мы их муджахиды, а они наши сидящие дома сотоварищи. Клянусь тем, в чьей длани моя душа, их мольбы, которые они возносили, сидя дома, были сильнее нашего оружия против врагов. Всевышний Аллах принял их мольбы». Торжественный прием посланника Аллаха жителями Медины. При возвращении из Табука жители Медины устроили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, торжественный прием. Повествуется, что мужчины, женщины и дети Медины, переполненные любовью и желанием увидеть посланника Аллаха, вышли за город к перевалу Саниятуль-Вада и стали распевать стихи. «Полная луна взошла над нами с перевала Саниятуль-Вада. Для нас стала обязательным благодарность, пока есть призывающие к Всевышнему Аллаху». Эти стихи, выражающие восторженную любовь жителей Медины, упоминаются в двух случаях. Первое, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл из Мекки в Медину во время хиджры. Второе, когда он вернулся из похода на Табук. Некоторые мухаддисы, например, Аллама ибн Хаджар Аскалани, толкователь Бухари, считает, что стихи, переданные от Хазрат Айши, скорее всего, относятся именно к этому возвращению из Табука, потому что встречать прибывающих из Сирии было принято именно в Саниятуль-Вада, и когда пришла радостная весть о возвращении посланника Аллаха из похода на Табук, то жители Медины там собрались встречать его, как об этом Хазрат Сейб ибн Язид повествует. «Помню, как я вместе с другими детьми вышел встречать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Саниятуль-Вада, когда он возвращался из Табука». Имам Бейхаки также передает, что дети встретили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, этими стихами именно при возвращении из Табука. В любом случае, вполне возможно, что стихи читались в обоих случаях, но при возвращении из Табука с большей вероятностью, потому что тогда жители Медины, переполненные чувствами после всех слухов, распространяемых лицемерами, что посланник Аллаха и сподвижники не вернутся живыми, когда пришла радостная весть об их спасении, словно на сухую землю пролился дождь, все, от детей до стариков, от женщин до мужчин, вышли встречать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Все равно, даже если эти стихи читались и во время хиджры, переселения из Мекки, любовь проявлялась в обоих случаях. Спорить об этом нет нужды. वसल्लम और सहाबा के बचकर वापस आने की खुशखबरी मिली तो जैसे सूखे धानों में पानी पड़ जाता है। मदीना के मुसलमान Но одно несомненно, после прибытия в Медину, любовь, которую мусульмане питали к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стала намного сильнее той, что была в момент хиджры. बहरहाल मक्का से हिजरत पर यह इशार पढ़े जाना मुमकिन है और ये मोहब्बत के इजहार तो दोनों मौके पर हो सकते हैं, इसमें बहस की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये बात बहरहाल साबित होती है कि मदीना आने के बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का जो इदराक इन मुसलमानों को हासिल हुआ वो बहरहाल उससे बहुत ज़्यादा था जो पहले Иншаллах, оставшиеся события из жизнеописания посланника Аллаха я расскажу в следующий раз. इंशाल्लाह बाकी कुछ और भी वाक़यात हैं, सीरत के पहलू हैं जो आइंदा इंशाल्लाह बयान करूँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر